Дождливый такой день, какой-то не очень дурный, добрый. С вами Марина Морлок. Я сегодня целый день собиралась пофоткаться, сегодня суббота. Вот. И я иду, короче, фоткать новые образы. Я сегодня с фотоаппаратом, со штативом. Фух, и в таком готичном образе специально для вас. Вот. О чем я хотела сказать? Сегодня красиво распустились всяко разные почки. И я, короче, иду фоткаться. Но такая фишка, дождик начался. Я вот все время заметила такую вещь. Я целый день собираюсь. И в тот момент, именно когда я выхожу, мне очень сложно собраться. Почему-то мне кажется, что как только я выйду на улицу, ко мне пристанут какие-нибудь гопники. Я потому что люблю такие образы необычные, готичные. Потому что я не понимаю смысл в обычных образах. Не знаю, возьми любой совершенно журнал. Просто набери в интернете красивые девушки, модные образы. Все, полно будет. Поэтому я стараюсь как-то все-таки... мне больше как-то ближе необычный образ, чем обычный. Вот. В общем, иду сниматься. И, в общем, все время мне кажется, что как только я выйду, на меня кто-нибудь наедет. Вот это вот у меня все время какие-то опасения такие. Особенно, как мне там пишут хейтеры, некоторые прямо сходят какими-то прям водопады кала там у некоторых бурлят. Мне кажется, что я только выйду на улицу и их встречу. Но я выхожу на улицу и не встречаю никого, как правило. Вот. Иду такими узкими дорогами. Я накрасила губы израильской такой ежевичной помадой. Но она стоила дорого. И хоть она израильская, она так сильно размазывается, остается на зубах, на щеках, на волосах, прям везде. Мне уже пишут многие, кто мой влог смотрит, что вот у вас помада на зубах, на щеках. Да? Какой на зубах, на щеках? А вообще везде эта помада. Вот. В общем, иду я по направлению к своему, это школа Бужениновская. Я в ней не училась. Иду я по направлению, короче, к своему любимому месту, там, где пруды. Вот. Как-то мне в последнее время тяжело дышать. Я что-то спотыкаюсь. Я, короче, на каблуках. А так как ходить на каблуках я не умею я ходить. Вот есть такая у меня фишка. Не люблю я очень косметику, на самом деле, декоративную. То есть там не люблю я красить ногти, особенно ресницы. Губы еще ладно. Губы хотя бы увлажняются там немножко помадой. И не люблю я обувь на каблуке, все время спотыкаюсь в ней. Вот. В общем, я сегодня в юбках, на каблуках. А все-таки юбка красивее смотрится на каблуках. Конечно, можно носить юбку с кроссовкой, это сейчас модно, но лучше все-таки, если на каблуках. В общем, сейчас уже я прособиралась почти что до 6 часов. Сегодня вечером ко мне должен приехать дядя Руслан. Но пока его как бы нету, у меня есть еще пара часов для того, чтобы прогуляться и подснять свои модные образы. Так вот. Тут все так нежно зеленеет. И я вот именно хотела выйти, чтобы снять вот эту вот такую неспешную, несрочную, слегка наступающую весну. То есть еще ничего не расцвело, но уже есть на некоторых деревьях есть бутоны. Фух. В общем, я сейчас поснимаюсь, потом приду домой, смогу пропылесосить, помыться и, может быть, уже отдохнуть. В какой-то я суматохе. Ну, хорошо, что дождь начался, людей нету. Я все-таки не очень люблю излишнее внимание, честно признаюсь, на своей персоне. Ну, с одной стороны, я люблю внимание, потому что если бы я вообще не любила внимание, я ничего бы не снимала. С другой стороны, излишнее негативное внимание мне как-то не особо нравится. Надо было одевать шляпу, а шляпу я забыла. Потому что теперь дождь прям на голову путается. В общем, там вдали лес зеленеет. И выйду я сейчас на бережок, поснимаю. Птички так посвистывают, как свистульки. Тут как лето начинает кто-то что-то делать. Вот там вдали такой лесок. К нему. Конечно, тут все шатается, пляшет в руках.
Ну, в общем, я там зимой снималась, но зимой как-то все мутно получилось. Видимо, у меня все-таки уже фотоаппарат, вот этот вот, он, видимо, уже немножко выходит из строя. Возраст сказывается фотоаппарата, и он уже снимает значительно хуже, чем это было вот буквально даже пару лет назад. Так что вот как снимается, блин, так и снимается. Лучше будет вряд ли. Пойду я на берег. Сегодня обещали прям какое-то похолодание. На самом деле особого похолодания не чувствуется. Ветер такой довольно теплый, но небо хмурое такое, какое-то осеннее. Вот эта вот весна, она прям как осень. Осенью я не нагулялась, не наснималась. Я все ждала, когда будет осень золотая, а ее так и не было. Зато такая весна наступила прям как осень. Вот на этом месте я много образов снимала своих. Кто, может быть, помнит. Вот тут такие елочки растут. Сейчас все это зазеленело. Вот. В общем, здесь я много снимала. Фух. Как-то я в последнее время чувствую отдышку. То ли это из-за того, что я вот курила какое-то время, то ли слишком тесная одежда. Потому что я сильно поправилась, и я не знаю, стоит ли покупать действительно. Ну, как бы сказать, у меня есть, осталась одежда моего размера, но многие вещи, которые я раньше носила, стали мне малы, вот особенно куртки. Вот. Я не знаю, стоит ли покупать размер, одежду, короче говоря, большого размера или не стоит. И такие дела. В общем, дождь идет, я иду. Я так чувствую, сейчас макияж размажется весь, потому что мне удастся выйти. Девушки гуляют с колясками, а там дальше вот уже спуск, так сказать, к воде. Тут низкое место, низина. И вот там елки, собственно, озерки. Вот эти, тут, видимо, какой-то ручей, наверное, протекал, судя по всему. Но сделали такую плотину, и ручей наполнился, и получилось два таких озерца. Вот. И это стало таким местом для отдыха, для как бы проведения досуга для местных жителей. И, естественно, местом излюбленным для моих съемок, потому что так довольно живописно. Ветер сильный поднялся, деревья, прям лес загудел, запел, зашатался. На ветру получаются красивые фотки. На ветру вполне может быть красиво, если, конечно, мусор. Вот все время, когда я что-то фоткаю, мне приходится потом все время тратить свое время на то, чтобы убирать с фоток грязь и мусор. Вот. Здравствуй. Привет, собираешь? Да. Что со штативом? Да, решила образ поснимать. Я это поставить на паузу, наверное, да? Давай я с тобой засниму. Со мной? Давай. Всем привет! Я подписчик Марины Морлок. Подписывайтесь. Спасибо, мне так приятно. Да, удачи. Ой, очень приятно, когда меня узнают на улице, но дело в том, что я не какая-нибудь там звезда, я обычный человек. Для меня это, конечно, льстиво очень. Особенно, когда подходят люди дружелюбные, позитивные, это сразу каким-то настроением хорошим заряжает. Когда там пишут какие-то злые, понимаешь, что человек там озлобленный какой-то. А когда позитивные, сразу прям, несмотря на хмурую погоду, настроение хорошее, как будто солнце прошло, просто осветило окрестности. В общем, спасибо тем людям, моим подписчикам, которые пишут хорошие комменты, которые в хорошем настроении, с которым как-то им не действует на них общая депрессивная атмосфера. Вот. Но нужно мне где-то подсняться. Просто буквально. Кстати, тут очень много следов коровьих от того, что тут коровы гуляют. Они тут пасутся, видимо, кто-то уже на выпас их выгонял. В общем, тут такое натуральное болото, где-то там вдали люди отдыхающие.
И вода такая свинцово-серая, в ней отразилось серое небо, и она так прям какой-то серостью напиталась. Фу-фу-фу-фу-фу. Где-то нужно здесь найти место, чтобы сняться. В общем, всем моим подписчикам большое спасибо, что вы подписались. Кстати, я сегодня не сделала, что я так запуталась, я жест не сделала фирменный. Вот. В общем, всем как бы мое почтение, кто подписывается, кто смотрит, кто пишет комментарии, ставит лайки, даже антилайки. А я потихоньку ухожу каблуками в грязь. И я так думаю, мне, наверное, все-таки нужно сейчас будет несколько отвлечься от видео, чтобы снять фото. Там вдали так нежно зеленеют елки и березы, но лес все еще такой темный, молчаливый. То есть вроде бы весна вроде бы началась, но не до конца. И птицы так чирикают, но не слишком громко еще, потому что еще такая погода ветреная. Я уже чувствую, я, наверное, вся в собственной помаде, потому что волосы лезут мне в рот нещадно. Вот. В общем, буду я, наверное, сниматься. Я смотрю, круги на воде пошли. Дождь. Вот лучше бы он так фон размывал. В общем, такая тут панорама озер. Лес шумит, птицы поют, дождь идет. И, наверное, пока, наверное, я отключусь. Может быть, вечером я сниму что-то еще для вас. По-моему, скоро тут будет уже, по-моему, я слышу, кажется, соловей поет. Во всяком случае, похоже на то. Ну ладно, дождь что-то становится сильнее. Наверное, буду я побыстрее снимать, а то сейчас вообще дождь начнется, я вымокну и будет уже не до фотосъемки. Спасибо всем, кто меня смотрел. С вами была Марина Морлок. Удачного лета.